Продолжим наше приключение. Задание у нас будет беззаконие и порядок. Погнали. Так, поблизости ни одной машины. О, вот он. Какие-то любовники. Украду-ка я у них эту машину. Ребята, вы тут стойте, целуйтесь, а мне надо ехать все-таки на чем-то. Но сразу много других машин появилось. В GTA тоже такие же фишки бывают. То нету, а потом раз и все сразу. Так, прям серпантин какой-то. Почти. Да, извилистая дорога сильно. Куда меня занесло-то, а? Так, на месте. Нужно найти заложника по заданию. Он в этом впереди стоящем здании. Когда-то, я помню, здесь был уже. Так. Вход, видимо, с другой стороны. Открываем ворота. Сразу в нападение. Есть. Первый пошел. Вернее, ушел. Так, следующие двое. Слышал? Огонь на поражение! Так, ну все, меня засекли, сейчас начнется. Сейчас начнется заварушка. Все сбегутся. Пакет с деньгами, что непонятно, как его достать. Ну и пускай там лежит себе. Я в укрытии! Куда он делся? Так, уже меня не видят. Сейчас, Здесь наверное, никого. все-таки найдут. Там гляну. Ага. Получив гранату. Вернее, не гранату, а удушье получил. Мы тебя выкурим! Еще один. У этого ключик лежит, надо его забрать. Все, есть.
Нет, нету. Как это ключ-то мне его забрать? Ага, вот. Скачал типа или забрал, непонятно. Ну ладно, неважно. Кто-нибудь его видит? Так, ну хорошо. Они нападают постоянно, а идти там никуда. Надо разобраться. Быть рядом. Ну, проверяю. Ага. Там заложник, но ключа доступа нету. Я понимаю, где-то что-то надо еще поискать. Чем я сейчас и займусь. Ой-ой-ой, что-то их все больше и больше становится. Я его зацепил. Убиваю, а меньше их таки не становится. Стоп. Ой-ой-ой, граната меня задела хорошенечко. Ну и вот продолжаю бегать по принципу одновременно отстреливаюсь и одновременно ищу, что делать. Но, конечно, столько я их уже перебил, и они не хотят заканчиваться, эти ФБРовцы или кто там, охранники. Так, вот щиток какой-то я вскрыл. Возможно, какие-то ключи доступа, каким-то дверям доступ получу. Буду продолжать сейчас поиски. Что делать дальше и где мой заложник. Я в укрытии. Так, а что здесь в этой двери? Здесь я был уже щиток же вскрывал. Так, здесь вот он. Вот мой заложник. Как раз и двери уже открыты. Можно его уже выручать. Сложить оружие. Беги отсюда. Освобождать. Спасибо. Я полагаю, граната! Нас много, амигос. Граната. Меня за стенкой как бы и не видит уже, но он такой типа глюк. Отсижусь пока здесь. Ищу, где укрыться.
типа они меня уже не видят. Береги, можем! Но я думаю, сейчас только отсюда выйду и все. Сразу меня все опять увидят. Граната рванула. Причем за ломнику ничего. Никакой гранаты нету. В общем-то, это не мои проблемы. Надо валить отсюда теперь. Задание обновилось. Нужно покинуть область. Так, где там выход? Ну попробуй, хакер! Да, по-моему, вот там впереди ворота. Нет. Объект ранен! Где же? А, вон же ж ворота впереди. Только там двое. Я уже ранен. Сложить оружие! Опасно. Мне нужно укрытие! Так, ну все. Сейчас вот эту машину возьму и валить. Так, область я покинул, но непонятно, это самое, погоня есть за мной или нет. Да, уже не видят. Ну все. Пока-пока.